Очередной эксклюзив. Сделал очаг 3D круглый, 50 сантиметров диаметр сверху, если смотреть. Вот, верхняя панель чуть побольше. Вот такой костерок горит, как будто попросили сделать в ресторане, в середине будет стоять, и он со всех углов он будет просматриваться. Вот. Вот такая функция у него есть, можно уголечки одни оставить, как будто тлеют, и дымок идет, например. Ну и все по отдельности, все режимы по отдельности включаются. Красивый, симпатичный, делаю на заказ разные размеры, комплектации, управление с пульта, 3D камины. Обращайтесь, кому интересно.